Всем привет! Вы на канале Таня и Егор. Сегодня я буду рассказывать о Леди Баг и Супер Коте. И сейчас я буду рассказывать место. Первое место — Леди Wi-Fi, где Леди Wi-Fi пыталась снять маску с Леди Баг и с Леди Баг. И она отвечает: серия Леди Wi-Fi. Аля, Леди Wi-Fi пыталась снять маску с Леди Баг, но она не снимается. Она ни на чем не держится, не приклеена, ни на липучках, а снять ее невозможно. А Леди Баг говорит, что это просто магия. Вы не расслышались, это магия. Мы знаем, что Леди Баг — это марионет. И мы знаем, что Леди Баг — это марионет. И еще, как она перевоплощается. Давай я вам расскажу, как мы смогли разузнать, что Леди Баг — это марионет. Она прячется в самых видных местах, чтобы перевоплощаться. И все время говорит стики. И все. И вот. Она открывает сумочку, но тот, кто увидел Тики, это Гарриба, телохранитель Эдриана. Так. И она все время открывает сумочку, хотя у нее там ничего нет. Но есть только Тики. Так, и что-то она вот даже дома перевоплощается. Второе место. Серия Гарриба, где Гарриба взял Эдриана, Супер Кота, и Леди Баг, марионет. Он пытается снять с Леди Баг сережки, но у него это не получается. У него обе руки, да-да, не расслышались. Именно обе руки. Он такое ощущение, что он пытается их поцеловать, как влюбленные. И вы знаете, что Леди Баг влюблена к Эдриану, точнее марионет. Ну как она не знает, что это Эдриан Суперкот? Это Суперкот. Леди Баг не относится к Суперкоту как к Эдриану. Кстати, если вы будете хорошо себя вести, то вы можете получить какой-то талисман. Вы не ослышались? Талисман. Третье место — Лейтенатор, где он пытался превратить девушку в лед, хотя она пряталась, чтобы объяснить, что она влюблена. Но Лейтенатор не сможет превратить, кто влюблен, потому что он любит влюбленных, а не влюбленных он не любит. Четвертое место. Бифана. Прилетит Бифана к вам по земле и облакам, дождь каждому на свете и миленьким детям. Суперкот появится так неожиданно. Леди Баг по-дружески поможет котику. Рифму подобрать? Какую рифму? Леди Баг по-дружески поможет нам невиданно. Да, вот такая неплохо, песня. Джунджок. Ну, а кому понравилось это видео, ставьте лайки. А если вы хотите, чтобы передали приветы, выполните легкие 3 задания. Прямо сейчас подписаться на наш канал. Второе.
посмотреть это видео. Обязательно все. И не забудьте... И да, И не забудьте, конечно же, ВКонтакте нарисовать нам яичко. нет, Раскрасить яичко. ну да, в комментарии написать плюс и написать, как вас зовут, и передать привет. И написать... передадим привет. Да. Ну а кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока! Пока-пока.